Олечка, мы рады тебя приветствовать сегодня здесь. С праздником, Оля! С днем рождения! Поздравляю тебя, Оля! Так, а теперь по кругу. А? Я желаю тебе, чтобы ты на этом году своей жизни встретила свою любовь. Чтобы ты реализовалась как женщина, как любимая, как мама. Желаю тебе простого женского счастья. это Оля. Спасибо. Горько! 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 Просто так, горько! я ни с кем не буду так Хай горько! буду горько, я чуть захотела. Вот, я хочу тебе пожелать, чтобы вот этот год, который вот у тебя сейчас новый начался, да, в твоей жизни, пусть он будет просто полон открытий, позитивных только. Вот, чтобы ты все время делал какие-то обалденные открытия. Это самое главное. А какие они уже будут, об этом ты узнаешь немножко позже. За тебя. И что-то девочки сидим, пьем, я ем, пьем там, ну, общаемся там, а и она с мальчиком общается, общается, он такой сидит-сидит. НЕ МОЖЕТ БЫТЬ! может что у него такие эмоции были. Я думала, я умру бросала. А не слышала о чем? он такой надевал, НЕ МОЖЕТ БЫТЬ! я думала, я думала, я так а да. они, ты они уже тебе Или понимаешь, ты И я хочу сказать, что я рада. Вот, вот честно, вот именно вот все люди реально в сети, что должны были быть. Реально, ну, эм, ну, сами мои близкие в Киеве, так это точно, на данный момент. Ну, еще Тамары и Юрьевны не хватает. но это честно. И я хочу сказать, что... Эм, не хочу ничего сказать там про каждого из вас. Вы знаете мои отношения до вас, до каждого из вас. И вы знаете, я кого я люблю. І я думаю, ні, я тут усіх люблю абсолютно хто знаходиться в цій комнаті. Ми і з кожним із вас, що я ну це точно за кожним у мене определений період життя, зв'язаний з кожним. І кожний в цьому період. Фактично, не науганіст. І кожен да, це вирішується. Це, це, це унікальна. І з кожним Ця часть життя вона для мене унікальна, і вона ну не за вилюдив. Щоб со мною не прийшло. З вами кожний, ви там уїдемо, не будемо. Я знаю, ви в мене так точно будете в серці однозначно. Це. Ну, ви це знаєте, це вже невозможно вичерпнути, бо ми вже взрослі, зрілі люди, і вже в нас отношення, і все, все по-другому. І знаєте, що я хочу сказати, Паксим, не, не плач, Максим, все нормально. Я їй хочу сказати, що я, я така рада, що ви з'явилися на моєму життєвому путі, о чесно. А, от іменно я чоловік, який да, не має там в мене іменно лічних якихось відносин, завжди якось не дуже складається в плані любовних відносин, але Бог мене одарив це друзя. І це 100%. Це в мене мама, папа, сестра, це для мене святе і друзі. І ну, я, ну, все знайдеться мужчина, який буде ну, тебе любити. Ні, я це знаю, що він знайдеться, але я хочу сказати, що я щаслива в даний момент тільки от того, що такий круг у мене є друзів, які я знаю, що на кожного з вас я можу положитися по-своєму до кожного з вас. І я просто цього щаслива. І я знаю, що це щастя, коли кружать люди, яких ти любиш, які мене люблять, і яких ти любиш. Оце, мабуть, щастя. Давайте за щастя. Головне, щоб Ми стрімимося к твоєму щасливу. За Валерами. Це Валера, Олендру. Оля, да, пора уже в с друзьями давай а давай кофе. Нет, просто... Если бы ты знал, как мне жаль, <соцентричный> Если бы ты знал, как болит, вот так, если И если бы ты видел ты мою печаль в лицо, Ты бы узнал, что <соцентричный> она говорит. Да не важно, что ты сказал, Ведь не важно, что, а как. И я я услышала, я поняла, Да и ты далеко не дурак. До всей я пара, на встречу с семьей, Ни одна яма, Ни либрай, и вой, клинь, не спрашивай, Отрази, блин, бойца, блин, какой печальный момент, Ну как тут не спросить, где стать? Бы нашли пятый элемент, разделив его напополам. Да не важно, что ты сказал, ну нет не важно что, а как. А я тебя услышала, я поняла. Дай ты далеко.